Здравствуйте, ребята! Тема урока – искусство звука. По опорным словам хан, сын, охота, несчастье, музыка, инструмент. Догадайтесь, о чем расскажет нам сказка «Мастер Али». Прочитайте первую часть казахской народной сказки. Ответьте на тонкие и толстые вопросы после первой части. Каким был хан? Хан был злым, жестоким, свирепым. Что случилось с женой хана? Жена хана давно умерла от тоски и горя. Кого любил хан? Хан любил своего единственного сына Хусаина. Что сказал хан слугам? Когда пропал его сын, он сказал всем слугам, чтобы они пошли искать сына, и кто принесет ему плохую весть, он обещал залить горло кипящим свинцом. Почему жители убегали из сел в степи и прятались от хана? Потому что жители села боялись встреч и избегали его. Поэтому они убегали. Почему у хана не было близких друзей? Никто не хотел дружить с таким жестоким ханом. Почему слуги боялись сказать старому хану, куда уехал Хусаин? Если бы они сказали хану, что Хусаин ушел один на охоту, то он бы убил их. Почему хан обещал залить глотку свинцом тому, кто привезет недобрую весть? Потому что хан очень боялся за своего сына. Он не хотел слышать плохую весть о своем сыне. Прочитайте вторую часть сказки. Объясните значение выделенных слов. Сформулируйте тонкие и толстые вопросы и ответьте на них. Где нашли Хусаина? Хусаинды қай жерден тауып алды? Почему плакали слуги? Что предложил старый конюх? Почему они пришли именно к пастуху Али? Что решил Али? Прочитайте третью часть сказки в лицах. Как мастер Али спас жизнь ханским слугам? Как он спас, ребята? Он, придя к хану, заиграл на новом музыкальном инструменте, который он смастерил за ночь. И таким образом он спас всех слуг, всех людей, от смерти. Литературный диктант. В этой сказке рассказывается о жестоком хане, его сыне и умном пастухе Али. Основную мысль сказки можно сформулировать так. Умелым, находчивым и смелым трудности не страшны. Ключевые слова сказки. Хан, сын, охота, вепрь, слуги, кипящий свинец, музыкальный инструмент, дамбра, музыка. Сказку можно озаглавить так. Находчивый Али или сила музыки. В этой сказке утверждается мысль о том, что нужно в любой трудности, ситуации не отчаиваться, а искать выход, пользуясь своим умом и находчивостью. Упражнение 344. Назовите всех героев сказки. Опишите каждого из них, используя имена прилагательные. Укажите род прилагательных. Али – старый, нищий, находчивый, умный, мудрый. Хан – злой, жестокий, свирепый, одинокий. Хусаин
красивый, умный, веселый, общительный. В 345 упражнении вы должны списать прилагательные, согласуя их в роде с данными существительными. Берілген сын есімдерді зат есімдермен байланыстырып, көшіріп жазуымыз керек. Обозначить окончание прилагательных. Сын есімдердің жалғауын бөліп көрсетіп қой. Большое дерево – ое. Большое мастерство – ое. Большое искусство – ое. Страшное горе – ое. Страшное несчастье – ое. Все эти прилагательные среднего рода. В упражнении 344 вы должны списать словосочетание, раскрывая скобки, обозначить окончание, подчеркнуть прилагательные среднего рода и составить с ними предложения, употребив их в различных падежах. Берілген сөздерден сөз тіркестерін құрастырып, оларды байланыстырып, сөйлемдерді көшіріп жазу керек. Сөйлемдер құрастырып жазу керек. Родной аул, родное село, родная деревня, радостный день, радостное утро, радостная новость, дикий кабан, дикая природа, дикое животное, молодой человек, молодое сердце, молодая жена, долгое время, долгая дорога, долгий путь. Молодой человек уступил место в автобусе. Жена хана умерла с тоски и горя. Я люблю родное село. Радостный день начался с хорошей новости. В упражнении 347 спишите словосочетания, поставьте вопрос к прилагательным, укажите их падеж, проверьте себя. Из родного какого села родительного падежа? Под каким деревом? Под большим деревом. Творительный падеж. Какое место? Хорошее место. Именительный падеж. От яркого солнца. От какого солнца? Родительный падеж. К синему морю. Какому морю? К синему морю. Дательный падеж. В чистом небе. В каком небе? В чистом. Предложный падеж. За диким животным. За каким животным? Творительный падеж. Мастер Али – народная сказка. Верный ответ. Мастер Али – литературная сказка. Неверный ответ. Хан обещал залить горло вестнику несчастья горячим свинцом. Верно. Мастер Али сделал новый музыкальный инструмент – тамбру. Верно. Вепрь – то же, что кабан. Верно. Составьте синквейн к слову «музыка». Музыка, она какая? Красивая, спокойная. Музыка что делает? Успокаивает, настраивает, влияет. Лучшее лекарство для души. И синоним к слову «музыка» – мелодия. До свидания, ребята. До следующих встреч.